Такое. Слава Богу, что мы сегодня здесь, на этом месте, в доме молитвы, что мы сегодня собрались вместе с семьей. Наша это семья, церковь, это Тело Христово и Господь здесь. Аллилуйя. Здесь прекрасно нам пребывать в Доме Божьем. Спасибо Господу за сегодняшний прекрасный день. Знаете, слава Богу. Погода хорошая, мороз немножко, слава Богу. Слава Богу. А самое главное за то, что мы сегодня на этом месте и можем прославлять нашего Бога, поклоняться нашему Богу, что мы можем услышать слово проповедующего, что услышаться и услышать, что Господь хочет к нам говорить, каждому из нас. Для каждого из нас приготовлено слово. Может, да, может нет, может так, может сегодня, может завтра. Этого не знает никто. Один Бог знает. Его пути не наши пути. Но самое главное, что, что Господь видит наши с вами сердца. Для Бога наши сердца надо Богу. И Он хочет их, их видеть постоянно. И чтобы они были открыты постоянно. Чтобы эта дверь сердца твоего, было всегда открыто перед Богом. Это самое главное для Бога. Аллилуйя. Слава Богу. А перед первой молитвой хотел бы зачитать Псалом. Псалом, давайте откроем Псалом 100, 102. 102 Псалом, у кого есть Библия. Есть всех Библии, слава Богу. И в электронном виде, в таком виде. Слава Иисусу Христу за слово Божье. Аллилуйя так, 102 псалом из 15 стиха. Окей. Okay. С 15 стиха и до конца. И до конца. Смотрите, это псалом Давида. Дни человека, как трава, как свет полевой, так и он цветет. Пройдет над ним ветер, и нет его. И место его уже не узнает его. Дальше. Милость же Господня от века и до века к боящимся Его. И правда Его на сына в сыну, хранящих завет Его, и помещ, помнящих заповеди Его, чтобы исполнять их. Господь на небесах поставил престол свой и царство Его всем обладает. Благословите Господа, все ангелы Его, крепкие силы, исполняющие Слово Его, повинуясь глазу Слова Его. Благословите Господа все воинства Его, служители Его, исполняющие волю Его. Благословите Господа все дела Его, во всех местах владычества Его. Благослови, душа моя, Господа. Прекрасным словом скажите. Благословите все. А самое главное, благослови, душа моя, Господа, за все благодеяния Его, за милость Его к нам. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Давайте поднимемся на наши ноги. Аллилуйя! Благослови нашего прекрасного Господа, какой Он прекрасный, какой Он милостный к нам. И Его милость вовек. Аллилуйя! Человек, смотрите, человеческая жизнь, она проходит быстро. Здесь сказано в псалме. Но милость Божья с века веков вовек пребывает. Аллилуйя! Слава тебе, Господь!